Великий успіх народжується з маленьких досягнень. Кожен день кандидата в депутата від комуністичної партії Андрія Кисловського присвячений відкритим зустрічам зі своїми виборцями. Його 138-й виборчий округ один з найбільших на Одещині. Однак, незважаючи на це, лише за місяць він зустрівся з понад вісьмома тисячами людей. Хай будуть молоді, хай піднімають державу. А то все розкрали, розбомбили. Щодня він бачить ваші проблеми, чує ваші турботи та знає, як допомогти. На жаль, окремі села Одещини у стані повного занепаду. Немає світла, води, газу. Багатьом доводиться опалювати взимку будинки дровами та вугіллям через розбиті сільські дороги до їхніх домівок, не дістатися. Відсутнє на належному рівні медичне обслуговування. Необходимо поднять достойную зарплату, сделать достойную зарплату работникам медицинской сферы, соответственно, сделать социальную структуру таким образом, чтобы пенсионеры на свою мизерную пенсию не тратились на эти дорогостоящие лекарства, создать медицинский социальный фонд, из которого государство оплачивало дорогостоящую операцию инвалидам, малоимущим, пенсионерам. Сегодня необходимо предоставить возможность молодым людям, возможность учиться бесплатно, получить нормальную достойную стипендию и иногородним получить место в общежитии не за взятку, не по каким-то связям. Необходимо еще заговорить о локальных вопросах, которые сейчас нужно отметить. Это локальные вопросы дороги нашей Одесской области. И нам нужно принять программу дороги Одесской области, которая позволит нам сегодня отремонтировать, восстановить, я не говорю про ямочный ремонт. Ремонта, восстановить все дороги с твердым покрытием в удаленные населенные пункты от районных центров. Необходимо уличное освещение восстановить, потому что опоры стоят. Фонари, где они есть, где нет, поставить фонари. То есть осветить, как раньше было в добрые старые времена, освещение вдоль дороги, вдоль основной магистрали села. Потому что при, с переходом темноты люди боятся выйти на улицу. І за в селах. Села з цього таварідіють тільки він особисто зустрічається з виборцями. Кожен може поставити своє питання та отримати відповідь. Андрій Кисловський вважає необхідним відповідати перед народом і після обрання. Він переконаний, мусить бути зворотній зв'язок з людьми. Самое важное это то, что сейчас избиратели получают свою возможность избрать своего личного, я так сказать, персонального депутата, который будет избран и непосредственным прямым голосованием избирателя и будет представлять их интересы в Верховном Совете. Поэтому мне очень важна обратная связь. Необходимо вести приемы, личные приемы избирателей в удобное для этого время, причем локально, в каждом районном центре, выбрав определенные дни и Обіжаю десь раз квартал всі населені пункти. Молодий, енергійний, 33-річний кандидат в депутати має чотири вищих освіти та вже двічі був обраний до Одеської міської ради. На кожній з довірених йому ділянок зміг навести порядок від дитсадка до церкви. От, що я хочу сказати про Андрію Коли він почав балотуватися по нашому округу, був немалословен. Скромен, но я у нем усмотрела довольно делового человека, который ви видела, что он будет работать молодой, грамотный. Вот таких надо депутатов нам. Крыша текла семь лет, еще жив, муж живой был. Я ходила по домоуправлению, по ДЭЗу, обращалась обещание, обещания. Мені отремонтували не тільки це місто, повністю кришу, повністю і над коридором, і над кухні. За що я їм очень благодарна низький поклон моїй. Не раз доводилося молодому депутатові міськради вирішувати побутові проблеми самотніх одеситів, бути корисним у найпотрібнішу мить його уміння. Мы обращались с жильцей дома, чтобы нам сделали, отремонтировали крышу, заменили шифер, потому что он уже как бы пришел со временем в негодность. Ну, в связи с тем, что не было финансов у нашего ЖЭКа и ДЭЗа, нам было отказано. Вот. И в прошлом году к нам пришел депутат Кисловский Андрей Вячеславович с помощником. С Сергеем Николаевичем. И здесь мы беседовали, говорили по поводу выборов. Люди просили о каких-то своих претензиях, просьбах. Я, в частности, обратилась по поводу крыши, чтобы нам поменяли крышу. Вот. И получила я как бы, действительно помощь, подсказали, куда обратиться, подсказали, что сделать, как посодействовали мне, помогли. И буквально, буквально в течение двух-трех месяцев была сделана крыша. За що я дуже благодарна, дійсно благодарна. Молодий політик недарма обрав комуністичну партію України. Він переконаний, лише ця політична сила здатна захистити кожну працюючу людину, повернути добробут і достаток, забезпечити щасливе життя кожному. Я считаю, что таких молодых людей надо сегодня поддерживать. И мы с радостью сегодня относимся к тому, что молодые люди, которые и занимаются в определенной мере бизнесом, а сегодня идут отстаивать принципы справедливости. Потому что надо честно зарабатывать деньги, надо честно работать с людьми, показывать им такую помощь, если ты предоставляешь услуги, которая им выгодна будет. То, что развивает семьи, то, что облагораживает человеческие души. Я знаю, что Андрей занимается творчески и занимается ответственно. Поэтому, когда мы изучали этот вопрос, потому что по-разному реагирует на то, что человек и занимаясь определенным бизнесом, приходит именно к нам коммунистам и идет политику. Это лишний раз подтверждает, что для те, кто занимается бизнесом, Компартия – это перспективная политическая сила. Потому что именно коммунисты современные в коммунистическом Китае показали, что те, кто работает именно в этих условиях, они действительно и уважаемые в обществе, они прячутся за углами. Они не ждут, когда ему подарок в 9 граммов подарят и жизни порой лишают. Они сегодня хотят жить в нормальной стране. Вот таких людей мы уважаем и говорим, пожалуйста, приходите, мы будем вместе с вами. Принципы справедливости для всех. Заработал – получи. Но если ты пытаешься обмануть і украсть, ми ні кайдайдаво не позволимо здійснить. Андрій Кісловський реальна альтернатива голослівним політикам. Він гарантує працевлаштування безробітним, пільги малозабезпеченим, газифікацію населених пунктів, підтримку селян та матеріальну допомогу пенсіонерам. Голосуйте за Андрія Кісловського. Це ваш особистий кандидат.